привет, ребята! Вы на канале Кейт Найс, с вами я, Катя, и это видео моя прогулка с моей собакой. Где собака? Давайте найдем собаку вместе. Тест, кто первый найдет, тот получит мою сигну. Я получаю свою сигну. Я вижу свою собаку. Давайте догоним ее. Догнали! Собака. Собачатинка. В общем-то, ребята, мы гуляем на большой территории. Так всегда. Вернее, обычно так. И сейчас мы с вами находимся на стадионе, где везде лед. Кстати, сегодня 28 февраля и последний день зимы. И завтра уже будет весна. Я так счастлива. Я так долго ждала весну. Прежде чем досмотреть это видео до конца, ты обязательно должен подписаться на мой канал и поставить лайк этому видео. А еще ты должен нажать на колокольчик, чтобы тебе приходили оповещения моих новых видео. И тогда ты будешь знать все-все-все обо мне и о моей собаке. Ты сделал все, что я тебе сказала. А теперь можешь продолжать смотреть. В общем, сегодня я просто счастлива. Я, кстати, недавно купила своей собаке лакомство. Вот такое вот лакомство с говядинкой. О, оно обалденное. По крайней мере, так думает моя собака. Где-то там ходит. В общем, вот такое вот лакомство мы купили. Собаку я обычно одеваю, поскольку она у меня гладкошерстный лабрадор, и ей нужно тепло. Так что, ребята, ставьте лайк, если у вас есть собака, и вы ее одеваете. Потому что для меня это была всегда проблемой. Все легко, у меня большая собака, и все. Наше гуляние подходит к концу, мы сейчас уже пойдем домой, но снимать, как мы идем домой, я не буду, потому что она очень непослушная. И мы будем идти очень тихонечко. И если я найду подсказочку и упаду, то мне будет капец. Мягко говоря. Так что, ребята, всем пока и увидимся завтра. Еще раз повторяю, не забудьте подписаться на мой канал, нажать колокольчик под этим видео, чтобы вы знали, когда выходят новые видео. Еще нажмите лайк. Лайк, лайк, лайк.